Слава Иисусу Христу! Добрый ранок, друзья! Господь благий, Господь царюе! И мы ему что Бог позволяет нам быть разом с вами. Как видите, біля меня очень добрые люди, добрые святые. Я постоянно говорю, бо святых очень много, но не все добрые. Они и добрые, и святые. є пато мо добрих дуже багато, но не святий. І хочуть, щоб ми були і добрыми, і святими людьми. Я почему кажу, що добрі і святі, бо ми разом уже молились і що будемо молитися, вони привезли нам допомогу, привезли дитяче харчування, привезли генератор, і вони більш детально розкажуть о себе. Мы будем молиться, но они после это поедут на Слабянск, на Краматорск поедут. Но пока они уедут, мы разом с вами можем молиться. Беля Николай, я кажу Святой Николай, как вы чули, Святой Владимир и Святой Александр. Как уже мне сказали, директор а Святой, Святой украинец, пастор, да, пастор да. и миссионер. Александр, миссионер с, с Германии, дочь он и святого, да. Святого да. да, и святого, да, вот это очень важно оказать, что святого масштаба, я как понял, он в разных странах мира бывает, и вот в этой короткой программе каждый расскажет чуть о себе, и то, что мы да. будем да. говорить, Говоря о себе, мы подчеркиваем, что Иисус Христос в центре нашей жизни, нашего служения. Если вы услышите о каких-то э, добрых делах, э, мы знаем, что в этом прославляется Господь. Все доброе, то, что мы делаем, это Господь. Потому что если бы не Господь, то мы ничего бы не делали. Я постоянно об этом кажу. Мы раздали больше трех миллионов продуктовых наборов. То есть это тонны, тонны, тонны продуктов. Раздали э, тысячи, миллионов, миллионов буканных хлеба. Эвакуировали больше 30 тысяч человек. И, и мы не могли бы ничего делать, не могли бы делать, если бы не было таких добрых людей рядом. Если кто-то заправлял нас, кто-то привозил продукты. И благодаря тому, что мы в Иисусе Христе, и Христос оставил Церковь на земле. Вот благодаря этому мы можем делать. Поэтому еще раз я подчеркиваю. Когда мы говорим о наших делах, мы говорим о славе Господа Иисуса Христа, который распространяется в Украине за пределами Украины через свою Церковь. Я хотел, чтобы мы разум сейчас помолились Господу. Отец, я настолько благодарен тебе за этот ранковый час. Я благодарю Господь за брата Николая, брата Владимира, благодарю за брата Александра, что они преодолели столько километров, чтобы быть рядом с нами в Карикове, вдохновить нас. Они привезли помощь. Я так благодарю. Я благословляю их именем Твоим. Я хочу, чтобы благословение отражалось на их не здоровье, отражалось на их не семье, отражалось на их не финансы, на материальное благополучие. Пусть слава Твоя покрывает их не жизнь. И мы вместе в молитве согласия молимся за каждого зрителя, за каждого, кто с нами в эфире сейчас или позже будут подключаться. Пусть благодать Твоя будет на их не жизнь. Мы также в молитве согласия молимся за наших воинов, потому что мы хотим, чтобы Ты хранил их не жизнь и чтобы они вернулись домой. Мы вместе в молитве согласия молимся, чтобы закончилась эта война, это кровопролитие, чтобы наступил мир в Украине, чтобы мы могли в каждом городе, в каждом селении свободно жить, служить Тебе и прославлять Тебя. Услышь наши молитвы, Господь, и яви славу, и яви могущество. Во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Ну что, наверное, с вас начнем. Не, брат? Не, Николай. Все равно начнем. С Александра. Да. Все, тогда начнем с Александра. Но, за, но, за но, но и вы тоже да. э, обязательно да, расскажете, да, чем да, вы занимаетесь. Да, да. А потом в конце брат Владимир совершит молитву. И мы вместе с братом Владимиром будем подключаться к молитве. Александр, рассказывай более детально, откуда вы, э, семья ваша, сколько детей есть внуки, нет внуков. Что, что вы делаете все это время, живя? в Германии. Ну, вы меня уже назвали, меня звать Александр. Я с Германии, с города Штутгарта. Там работал, теперь предпенсии, освобожден от работы. В следующем году, в октябре месяце, я стану пенсионером, там еще больше будет времени. А -а -а. Сколько у меня? у меня Было шестеро детей, старший умер в связи болезни. И уже девять внуков, десятый, да. Слава Богу, Но. То есть вы... у меня только один внук, а у вас уже скоро 10, да. один внук и у меня жизнь вот так, все. я с самого утра с ним да, общался, понимаете, а у вас 10, то есть вы вообще самый счастливый дедушка. Да, ну знаешь, у дедушки всегда две радости, когда внуки приходят и когда они уходят. Когда их нету, я скучаю. А когда они уже долго в доме, то думаю, когда же уйдут. Ну, так, говорят, мне папа уже раньше, когда молодой был, когда у меня были дети, он говорил, я радуюсь двумя радостями. Теперь я да. понял его. То, То есть здесь равнокровь, сейчас в жизни пятеро деток, да. там три да? сына, три дочери, да. а теперь два сына и три дочери. Да. Ну смотрите, брат Александр, вы помимо того, что в Украине, вы и в других странах мира бываете? Да, Где? я с 2002 года стал активно заниматься здесь в Украине помощью. Мы организовали в санах миссию. Uh -huh. Миссия Глория и мы там учим у детей профессии и также делали разные лагеря и поддерживаем вдов Слава богу. Ну, и регулярно привозим гуманитарную помощь. Да. Когда война здесь началась, то я был просто завален всеми вещами. Ко мне обращалась газета, я давал интервью. И как только я интервью ставил, то сразу приходили вещи. У меня машина в течение четырех недель машины выходили каждые 2-3 дня полные, 40 тонн по 10-20 тонн в грузовике. Теперь немножко ослабление пошло, потому что война mm -hmm. уже всем надоела. Нам нам надоело, да. вам надоело. Да, да. Уже хочется, чтобы эта война Аминь. кончилась. Все ожидали, что война будет короткая. Знаете, я был один раз в Праге, и мы на, на такой горе были, и гид нам рассказывал. Вот на этой горе были уже столько войн. Я назвал столько я, я теперь не помню. И говорит, самая короткая война была 8 дней, а самая длинная война была 40 лет. О, Это страшно так подумать. Страшно. Но страшно. Каждая, каждая война кончалась каким-то договором. И поэтому желаю и ожидаю, что этот договор чем раньше, тем лучше закончится здесь. Аминь. Брат Александр, у меня всего лишь один вопрос к вам. У меня много вопросов, но учитывая, что у нас мало времени в эфире. у меня вопрос к вам. Вот вы, живя в Германии, и я, у меня много друзей в Германии, и у каждого своя позиция, я сейчас не буду рассказывать, позицию кого у немцев по отношению к Украине, по отношению к этой войне. Сейчас я не, не хочу об этом говорить. Единственное, то, что я хотел вас спросить, я повторяюсь, потому что у меня много друзей в Германии. Были, не знаю, может, еще остались, не знаю. Они не приезжают к нам. К сожалению, кто из вас посмотрит, они даже не сильно стараются помогать нам. То есть я знаю, о чем я говорю. Вот что вас, вот что вас заставило? Вот вы говорите, что мы открыли миссию, мы работаем, и ладно, ну отправили вы там какие-то вещи, какие-то продукты. Кто вас вот заставил, из чего вы приехали сюда в Харьков? Вы знаете, что опасно здесь? Вы знаете, что бомбят нас. Вот в, рядом, вот мы сейчас поедем в эпицентр, вот прямо возле нас был прилет, погибло много людей. Вот чуть-чуть дальше был прилет КАП возле моего дома. 16 домов разрушено полностью. Это мирно, там нет войны, нет ничего. Просто люди живут, вот дома частные, КАП прилетел, и сразу 16 домов было разрушено. И у меня вопрос, чего вы приехали сюда? Ну, я хочу на да, первый вопрос коротко ответить, почему люди не приезжают. На это есть причины разные. И одна из причин – это бояться, бояться что-то случится. Ну, я с первого дня хотел сразу ехать сюда. Меня просто друзья отговаривали, они говорили, Александр, если ты уедешь и что-то с тобой случится, то вся эта помощь прорвется mm -hmm. и все не пойдет. И поэтому я сперва просто по просьбе друзей я просто не выезжал. Но уже когда первое эти самые отступ, первое отступление было, я сразу поехал, я бучу видел, я еще видал этих убитых лошадей на на дороге. К счастью, я убитых людей не видел. Это, это знаешь, был. а разбитые машины. До сих пор я вижу, вот мы тоже проезжали, там машины сгоревшие, наверное, там уже год стоит или что. Она как памятник стоит. Ну, может, у меня адреналин такой, что всегда хочется, где, где, где страшно. И вы тоже сказали, я интернациональный миссионер, я езжу. Я в этом году уже в нескольких стран был. Я был, mm -hmm. начинал, начиная в этом году, был в Аргентине, а потом был в Индии, потом я был в Вьетнаме, потом был в Китае. И буквально вот через месяц я лечу в Японию а потом будет опять Индия, потом будет Перу, потом Куба будет все. Мы едем, помогаем людям, и, конечно, мы говорим Слово Божье. Мы Спасибо вам. благое весть хотим донести, мы хотим сказать, что есть Сын Божий, есть Бог, который все видит, который mm -hmm. управляет и mm -hmm. который спасает нас. Да? Потому, мы, мы верим в загробную жизнь, потому что э, жизнь, она здесь и не кончится, она продолжается в вечности. Mm -hmm. И знаете, здесь жизнь на земле, она короткая, а на небе она будет вечной. Yeah. Брат Александр, спасибо. У меня питание, то, Александр. питание. Да. Давайте. Я думал до вас, а у вас есть испытания. Не, да. Давайте. А? Время ваше пошло. Да. Ну, все, к вам не треба в Японии. Я не еду один, у нас целая команда, между прочим, в Японии будет 10 человек. Ну, как Друзья, если вы позволите, вот имя от вашего имени я хочу просто пожать руку брату Александру и говорю Данки Шун, Данки Шун и Боже благослови. Брат Николай, в двух словах расскажите о вашей деятельности. Вот мы слышали, чем занимается наш брат в Германии. Вот вы первый раз приехали, может в карте вы были, а вот у нас первый раз. Ну, да. Первый раз. Что вы делаете? Вот на... Это им. Да, вы... Вы, живете в Ровенской Робин, области, да. город Сарны, да? да. И что вы там делаете? Найдя директор Державного профессионального технического навчального до Сарнинской профессиональной аграрной лицеи. Така програма співпраці, як в нас є з Глорією, це єдина в Україні. Ми вже займаємося цим більше 20 років. Набираємо діток, обездолених, сирі і даємо їм професію. Є така приказка, якщо зловити один рибинку, то вона а. буде сита один день. Якщо знову рибинку, зробити другий день буде сита. Якщо людині взяти удочку, то вона буде сита все життя. Так что мы его проводим. То есть Дя... я правильно понял, что вы собираете людей и выдаёте удочки? Держи да, удочку, да, да, удочку, да, да, да. Значит да, да. программа спильна. Дякую Александру, дякую То есть я правильно, правильно понял, вы совместно уже работаете, то что каждый больше 20 лет. 20 лет. То есть вы больше 20 лет знаете святого Александра? Так да? если так вам сказать, то мы выпустили одних кравцов группу. Это уже, может быть, была 47 группа. Отпустили wow. випустили где десь была уже 42 группа, и так далее. То есть, сколько мы детей подготовили в нашей базе, их прекрасная база, у нас лицензия, і и так далее. Это очень корисна справа. совместно Это очень полезная справа, и надалі далее ціль цель, приїзду сюди. сюда просто э, не можем мы в ту же сторону сидеть. Минация украинцев, я думаю, все поняли, что перемоги Не людів не буде над українцями. Ми єдині, Амінь. ми не можемо амінь. сидіти вдома і дивитися на те, що є. Так. так. І коли мені запропонував, один коли пили, я з радістю погодився, подивитися. Не обов'язково людині давати кусок хліба. Можна дати добре слово і вона буде сита. Амінь. Тому така співпраця у нас була, є і залишиться я, я думаю, на довгі роки. І то що ви казали, не люди, бо дуже багато Мені дають питання. А что вы русских не любите. Мы любим русских, потому что русские в Германии, русские в России, русские. Но те, которые пересекли границу, это не русские. Вот то, что мы слышим, это не люди. Бо русские там могут жить, но когда они переступили границу, когда разрушаются дома, когда погибают дети, когда мы хороним детей, это не люди чтобы раз и навзажди по, -по стенам, вы что, русские, мы любим, мы на русском разговариваем, но те, которые пересекли границу, это не люди, они, они силу здесь разрушают. И, и, и когда у вас возникают такие вопросы, вы можете приехать до нас, я лично могу повести, и чтобы увидели, что делают не люди. Я, поэтому не люди, они... они я, меня задали один раз так, такое питание. Я сказал, сказал, что у бесов нет национальности. Не важно, на каком языке ты можешь разговаривать. Те, которые переступили, они бесы. Это, и не то, что не разговаривают на русском языке, а на украинском языке. У бесов нет национальности. Поэтому не люди, они уничтожают. И мы хотим, чтобы это закончилось. Чтобы были люди. Чтобы мы могли поехать в Россию. Пусть они приезжают к нам. Но, но зараз то, что происходит здесь, то, что разрушаются города, просто разрушается, стирается с лица земли недалеко от нас. Здесь вот просто, чтобы понимали, Волчанск практически стерт с лица земли, как Бахмут, как другие города. Здесь в Харьков разрушается. Вот я сказал, братами сейчас мы заедем, они увидят своими глазами. Пусть брат Александр поедет, расскажет в Германии, чтобы видели, что делают не люди. Выбор, что я занял время, но спасибо вам. Брат Владимир, вы как пастор ведите нас уже а. на такую духовную, духовную ноту, линию, потому что мы будем молиться, чтобы уже... Святой Илья, мы вас приветствуем. Спасибо за этот диалог. Очень интересно. 122 Псалом, 8 стих. «За для моих братьев и приятелей моих я говорю ему, мир тебе, Харьков». Аминь. Аминь. Боже, благословение, миру, охраны Божьей. Крім мого пасторського служіння в церкві, крім нашої благодійної роботи, гуманітарної роботи, в якій я вже майже 30 років, я ще є таким штатним журналістом wow. міжконфесійної радіопередачі. Ми за таким круглим столиком сидимо, Українська православна церква, wow. з нами були російська, навіть була до певного yeah. часу, з нами адвентисти, з нами Баптисти є, І ми ніколи не сварилися за цим столом. Ми на основі Писання, ми цікавимося вірученням церкви особистою думкою і проповіддю служителя, що він особисто думає, і допомагаємо людям реодоліти ті чи інші проблеми. Духовні, можливо, матеріальні, а можливо, навіть і розібратися в політиці. Тому сьогодні ми з благодійною такою гуманітарною допомогою до Харкова привезли більше десятка генераторів, привезли продукти харчування, підток. Дякую Щиро вам дякуємо. Наше знайомство з вами. Я думаю, що буде на користь для подальшої співпраці. Дякую. Боже власників. Ми надіємося, що в слідуючий раз ми вже з миром приїдемо і просто можливо допомагати і, і, і і да. Харкову. Угу. Да. До наступної зустрічі в ефірі. З вами були Дякую. Ну, Брат Володимир, я думаю, що ви звершите молитву. от я перед молитвою, яке у вас побажання, хто з нами в ефірі? хто з вами працює? Що ви хотіли сказати? Ваше ваше побажання людям усього світу, людям Харкова, людям України, я бажаю миру, здоров'я. Божого благословіння, хай ім'я Господнє буде благословенне. Амінь. Нема ні заходу, ні сходу, ні півночі, ні півдня. Амінь. Є Єдина вільна Україна. Амінь. І ми Амінь. завжди будемо єдині слава Україні. Да. Мы за, мир, за Да, мы. И что, друзья, вот сейчас брат Владимир будет молиться. И я бы хотел поблагодарить каждого, кто вот, э, поддерживает их миссию. Их служение уже годы, годы. Потому что за этими вы стоите. Вот многие из вас, я постепенно говорю, у нас вот в начале войны больше 20 тонн топлива дали. Люди, которых мы не знаем. С Днепра привозили топливо. До сегодняшнего дня мы не знаем, кто спонсировал. Но это больше 20 когда была большая проблема с топливом. Поэтому дякую вам. И верим, что Бог знает каждого по имени, И у Бога есть возздание для вас. И я бы хотел, чтобы вы помолились, помимо того, что за мир в Украине, чтобы закончилась эта война, помолитесь за каждого человека, кто все это время они рядом с нами, не только с молитвами, но они готовы своими финансами заправлять, благословлять, чтобы Бог воздал им за их щедрость, за их доброту. Боже, ми щиро тебе дякуємо дякую, за наше служіння за наше дякую, життя Господи. на землі в тілі. Ми дякуємо Тебе за наші церкви. Господи, дякую ми дякуємо Господи. Тебе за працю. Ми дякуємо дякую, за спонсорів. Ми дякуємо дякую, Тебе, Господи. Господи, за всіх добрих людей, дякую, які Господи. небайдужі до долі дякую, і цієї біди, яка в Україні, Господар зупини насильство. Зупини. Хай прийде мир, і та благополуччя та процвітання для нашої України. Ми дякуємо, Господі, всіх Господи. наших друзів. Ми дякуємо пастора Ілію. Привітно, Господи, щиро тримає нас, і Хай Господь Дякую. благословить так, нас усіх для слави Твоєї. Амінь. Амінь. Друзі, ми скажемо славетну молитву, благодать Господа нашого, Ісуса Христа і любов Бога Отця, та єднання Святого Дука, хай буде з нами. Амінь.